И всем привет! Сегодня мы попытаемся получить секретную маску в метель. Так, она в самом конце. Вот, рваный мешок. Нужно пройти первую главу меньше, чем за 5 минут и 30 секунд. Нужно выбираться отсюда. Ладно, окей, мы уже начали. Надо разбить окошко молотком. Вот молоток. Нет, Так. нет. Порой смотрим. 9. А, нет, да, он такой же остался. Нужно поскорее вернуться в клетку. 2, 8, 6, 9. Так, Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. сейчас нужно постараться много чего сделать. Так, у нас здесь спица. Сразу применяем ее. Гаечный ключ. Лом. Твою же мать! Отвертка. Повезло. Так. Берем палку. Собираем кирку. Так, надо успеть. И мы успели. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? Здесь у нас рычаг. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. В коробке, наверное, плоскогубцы. Да, ну кусачки. Так, электричество. Черт! Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай. Давай, давай, быстрее! Воду можно было не сливать. А ну живо открывай дверь. Пользуемся секретным путем и Где концовкой. ты, черт возьми?
Мы же здесь проходим, чтобы было быстрее. Берем эту мышку. Вот. Все, мы прошли. У нас получена эта маска. Ладно, надеюсь, вам понравилось это видео. С вами был я, Марк. Всем пока.